Тривожні погляди, сумне мовчання. У Свято Миколаївському храмі, аби востаннє помилитися за отця Миколая, настоятеля, зібралося десятка людей, рідних по крові, і просто ті, кому пастор, був духовним наставником по життю. Після довгого лунання церковних дзвонів духовна паства Дніпропетровської єпархії править божественну літургію. Отець Миколай на протязі довгих років був духовником єпархії. Кожен священнослужитель довіряв йому свої проблеми, таємниці і звичайно. за по К нему ходил еще Мирянином за благословением. И с его благословения пошел уже дальше по пути священническому. Был трудоголиком в хорошем смысле этого слова. Этот храм 20 лет назад он начал строить. Когда сюда приезжал, так или иначе помочь, он все время был в рабочей одежде, перчатки, трудился сам вместе с теми людьми, которые помогали строить. Я отца Николая знал еще с самого детства, когда он был, служил в храме Николая Чудотворца в Днепровске. Мой папа священник, они дружили. И после смерти моего папы, Патрия Григория, он стал моим и духовным наставником, поддерживал, как отец. Он часто приезжал на приход, общался. Он был очень коммуникабельный, очень добрый. Никого человек, никакого человека без утешения, без молитвы, без совета не обходил даже среди народа в последнее время его э, люди почитали как за старца, как прозорливого и как великого молитвенника. Я знаю отца Николая с детства. Я родом с простой сельской семьи с, э, с Васильковского района, где он в свое время служил в поселке Чаплино, и с малых лет я посещал этот храм и знаю его. И практически он натолкнул меня на служение в церкви. Действительно, это человек, Божий человек, который отдал всю свою жизнь, претерпел много за свою веру в свое время, претерпел много время гонений на церковь. Но так Господь управил, что удостоился Он построить такой великолепный храм Синельникова и, я думаю, останется память всем жителям и района, и Синельникова. Это наш духовник, отец Николай, наш духовный отец, наш наставник. И я бы сказал, что сама любовь, потому что эта любовь согревала нас, и мы его любим, будем всегда любить, молиться, вечная ему память. Отець Миколай полишив земне життя, проте залишив по собі найцінніший скарб прекрасний свято-миколаївський храм, який для багатьох синенниківських вірян став справжнім божественним притулком та цілющу віру у Всевишнього, що є духовною основою прихожан. Анна Трушова, Сергій Чабаненко, новини другого каналу.